Ребята, всех приветствую на моем канале, и сегодня я хотел поделиться результатами первого года своего моржевания. Буквально пару лет назад я принял решение о том, что буду закаливаться. Для этого я ежедневно стал принимать холодный душ, начинал обливание со стоп, и уже через год я довел обливание полностью с ног до головы. Затем я принял решение, что уже готов для того, чтобы начать моржевание. И уже начиная с конца августа прошлого года я начал купаться в речке, независимо от того, какая температура воды в реке и какая температура окружающей среды. И так я постепенно, неделю за неделей, начал приближаться к зимним купаниям, к моржеванию. Так как я постепенно готовил свой организм к холоду, то никаких негативных последствий от таких процедур я не испытывал. Да, было непривычно, конечно же, обжигающая холодная вода, особенно после того, как уже выпал снег, на речке стал появляться лед. Да, это было непривычно, но тем не менее никаких негативных последствий я не испытывал. Что еще хотелось бы сказать? Параллельно купанию в холодной воде я практиковал ходьбу по снегу босиком. С этой целью, когда я приезжал на дачу в выходные, я старался периодически выходить голыми ногами на снег, старался ходить в одних плавках по улицу, по холодному морозному воздуху, то есть тем самым использовал объединение трех видов закаливания: это купание в холодной воде, ходьба по холодному снегу и ходьба по морозному воздуху в плавках. Итак, друзья, какие же выводы можно сделать после первого сезона моего моржевания? Самый главный результат — это то, что ничего страшного с моим организмом не произошло, и все эти купания я перенес благополучно. Однако хотел бы поделиться парой моментов, когда я немножко подморозил себе пальцы на ногах. Как это было? А это было следующим образом. Некое время, еще в начале декабря, я ходил к воде босиком, ходил босиком по снегу, в плавках, шел к речке, купался, потом возвращался обратно, переодевался в машину, и все проходило благополучно. Общее время ходьбы босиком по снегу составляло порядка 6 минут. Но в определенный момент времени погода стала холодать, температура на улице уже приблизилась к минус 20, и в тот момент я пошел тоже искупаться и не учел, что температура снега намного ниже, чем та, которая была до этого. И за это же время, которое составляет порядка 5-7 минут, я подморозился пальцем ног. Ну, к счастью, подморозился не сильно. Это все прошло буквально за 1-2 дня. Дискомфортные ощущения прошли. И, в общем-то, я понял, что нужно более чутко относиться к своему организму, не допускать таких перепадов температур и таких холодовых нагрузок на еще до конца не окрепший организм. Поэтому в будущем я учел этот опыт и уже брал с собой резиновые тапки или галоши, чтобы дойти до воды и вернуться обратно. Однако, тем не менее, ходьбу босиком по снегу я продолжал в отдельные дни, когда я не купался в реке. В результате я провел полностью сезон моржевания, всю зиму, начало весны, и как раз сейчас уже в преддверии лета я делаю этот ролик для того, чтобы поделиться с вами собственным опытом. Какие же результаты я вынес из того, что я моржевал первый свой сезон? Первое. Самое главное, я перестал сильно болеть. Что это значит? Это значит, что я перестал болеть сильно простудными заболеваниями, а именно в то время, когда мои близкие и коллеги по работе болели, лежали с температурой, у них был насморк, ломота и прочие симптомы простудных заболеваний, на моем организме это практически не отражалось. Это выражалось в том, что вместо того, чтобы лежать с температурой или насморком, у вас просто ощущение недосыпа, некой подавленности, которая длится в течение 1-2 дней. Буквально на 3-й день вы результатов воздействия болезни на себе не ощущаете. Из-за чего я не переносил свои тренировки, кардинальным образом не менял свой образ жизни, что позволило мне более легче справляться с простудными заболеваниями. Так как я уже сказал, первое — это вы практически не болеете. Второе — это то, что вы можете более спокойно выйти на холодную улицу, не одевать пальто,
не одевать шапку. Это не значит, что я ходил голый по улице, нет, переохлаждать себя не стоит. Но если вам нужно куда-то пройти буквально 10-15 минут или даже 20, я не одевал пальто, ходил в пиджаке, ходил в летних туфлях. В общем, мог себе спокойно позволить минимум одежды, не обращать внимания на погоду, на мороз, спокойно выйти на улицу босиком, спокойно пройтись, намочив ноги и не боясь, что я в скором времени простужусь. В общем, вы можете спокойно справляться с условиями окружающей среды. Третье – это доза эндорфинов, которую вы получаете по результатам окунания в холодный прорубь. Я уже снимал в своих видео и рассказывал свои впечатления, но поделюсь с вами еще раз, что такие ощущения очень сложно с чем-то сравнить. Это радость, это яркость красок, это сразу повышается настроение. В общем, я вам желал и желаю испытать такие ощущения и впредь. Ну и четвертое, это то, что вы смотрите в будущее более уверенно, не боитесь болезней, простуд, не боитесь переохладиться. Погода для вас уже не является ограничивающим фактором, вы можете позволить себе либо прогулку, либо занятия спортом на улице. В общем, для вас это не является ограничительным фактором, который бы в иное время вы бы учитывали при формировании своего плана жизни. Поэтому еще раз всех призываю к закаливанию и к здоровому образу жизни. Ну что ж, друзья, надеюсь, вам это видео понравилось. Вы нашли в нем что-то для себя полезное. Кто-то, может быть, почерпнет себе какие-то моменты из этого видео для использования в своей жизни. И еще раз хотел бы пожелать всем успехов в оздоровлении, в закаливании. И до встречи на моем канале. Пока-пока.